Айнадзор. Да. Евгений Мурзин, главный тренер баскетбольного клуба «Гаверл». Нельзя играть с бульверником на падении. Сегодня мы плохо защищались. И как следствие, результат вы увидите. Играли моментами хорошо. Поздравляю команду бульверников. Не скажу, что это была легкая, наверное, для обоих команд игр, игра. Ну, вот, но, сегодня выглядит более уверенно и более слаженно играл в на нападение. Ну, вот, противоставить им сегодня нечего было. Ну, это неровная игра была. И в нападении, и защите. Два раза доходили, догоняли. Ну, вот, но, этого оказалось только в так, было питание до не может что сегодня намеренно ограничили ротацию или эта игра продиктовала? Я же пытался вам объяснить, пытались играть в защиту. Ряд украинских игроков, которые у нас играют, они не могут вступать в защиту, не говоря уже о нападении. Сегодня был шанс зацепиться, поэтому, может быть, вы правы, надо было дать больше ротацию игроков. Вот, но Ардейенко больше нахватал быстро фуллы, поэтому вот, не поставил его больше. Поскочи питание. Чего, чего, чего в итоге не хватило, когда вы башка практически Игра в защите. Догнали 66-64, вроде два очка, и потом пропускаем легкие очки. Свободные броски от уайта, это ну, ни в какие ворота не лазит. Ну и плюс проигранный подбор. Поэтому есть проблемы, будем работать.